север, восток, запад, юг. Или наоборот. Значит, север, 4, 7, 2, 0. Что мне это? Почему? А может, не будем продолжать в эту игру играть? Давайте еще попробуем. Давайте вообще перезапустим эту игру. Ну, давайте попробуем для начала. Только что это пробовала. Отфака, типа. Ладно, давайте пойдем дальше. Значит, 7, 2, 0, 4. Черт. Значит, выйти. Начать игру. Заново. Начать игру. Я говорю, начать игру. Да, я так... Бесит меня. Сегодня работа немного... Давайте посмотрим. Запись, точно. Отмычка. Мне просто интересно, Нужно другие выбираться цифры могут отсюда. попасться. Короче, нет. Те же самые цифры. Так, здесь что-то изменилось? Западные? Нет, ничего не изменилось. Как вы думаете, стоит продолжать эту игру? Ветер. Куда он дует? Ветер дует туда. То есть север это вот это. Ну да, я ж таки считала. Север, восток, запад, юг. Стоп, точно. Смотрите. Да. Север, запад, восток, юг. Значит, 4, 2, 7, 0. 4, 2, 7, 0. 4, 2, 7, 0. 4, 2, 7, 0. 4, 2, 7, 0. Господи, я уже вырубала съемку. Так, молоточек. Огурочек. Давай. 4, 2, 7, 0. Черт. 4, 2, 7, 0. 4, 2, 7, 0, да, правильно? Нужно поскорее. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. 4, 2, 7, 0, да. 4, 2, 7, 0, да. 4, 2, 7, 0. Простите за то, что я в прошлый раз вырубила съемку. Просто я смотрела, где север, где восток, где запад и где юг. А так у меня вырубается съемка, потому что я не о игре. Что-то У меня здесь дебильный не так. канал. Съемка вырубается непонятно когда. Видимо, показалось. Голос прерывается, плохое типа качество бывает. Нет, у меня в игре нет плохого качества. Так, давайте попробуем. Короче, все равно канал дебильный у меня. Ну, все равно я буду снимать, все равно. Так, для себя. 4. Я сейчас обалдею, если это правильно. 4, 2, 7. Ой. 7. 0. Это неправильно. Нет, ну я обалдела и тому, что это неправильно. 4. Ну так, все правильно. Бесит меня. Смотрите, север. Ну, север это справа. Запад это слева. Восток это сзади и юг это впереди. Ну так. Короче, включаем интернет сейчас.
Ну, музыка прикольная. Все. А мне интересно. Блин, я же не могу теперь. Открыть. Ну окей. Раз не могу, то не могу. Короче, мы больше никогда не узнаем, что это за пароль был. Просто реально, я не понимаю. Я уже все перепробовала. Так, здесь что-то изменилось? Да, изменилось. Уже этой штуки в унитазе нет. А может, это я маньяк? Я вообще призрак, походу, потому что я не отображаюсь. Ладно. А ну-ка, в шкафчиках, в шкафчиках. Шкафчики изменились, а теперь у них полочки появились. Снова подрыв. Так, там наверху что-то есть? Да, там что-то есть. А нет, это стена. Да, это стена потерта. Типа, сверху точно. Есть что сверху? Твою же мать! А, кстати, у Винди я уже давно заметила, что у него... Все, я все закрыла. Что у него вот эта ваза не выпала. То есть она просто к стене приклеилась. Может, это на компьютере у него лаг был. Я под столом, кстати, сижу. Мне нормально, вообще супер. Нужно было сразу посмотреть рекламу, потому что я бы долго развязывала. Что-то здесь не так. Что тебе нужно? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Какой ящик? Какой открытый? Так нет, он был закрытый. Какой ящик? Ло. Ты ж ты падла. Падла, скотина. То есть он же был закрытый. Но я посмотрю на видео. А может ты... да, он был открытый все-таки. Ой. Ну так ладно. Стоп, у меня щипчики били. Я могла... Были. У меня щипчики были... Кусачки, точнее. Я могла сразу, типа... Да, я все-таки была права, что... от кирки. Перекрываем край. Ломик. Ничего себе. Так, что здесь у нас? Ага, вот и эта штука. Так, значит, это сюда, я помню. Все прекрасно. Потрясно. Здесь мы убираем вот так вот. Главное, чтобы палка не упала. Так, все, теперь собираем кирку. Я надеюсь, что сейчас таких лагов, как у меня в прошлой версии, не будет. Не будет, потому что... Можно закрутить и обратно. Почему? Ну, он хоть и не замечает этого, но все равно. Почему? Так, подождите, отвертка нужна. А куда? Точно. Сюда. Теперь двигай. А где отвертка? Где отвертка? Мне нужна отвертка. Где отвертка? Где можно найти отвертку? Хороший вопрос, Настя. Где тогда находила отвертку? Давайте вспоминать, что было в прошлой версии. В прошлой версии мы типа выходили, тут только молоток был. И типа, простите за этот звонок. Типа молоток. А где отвертка? Блин, я же все сейчас напутала.
Я сейчас все напутала. Понимаете, нужно, типа, первый раз не нужно умереть. Нужно 2 раза, типа, чтобы он пришел. Нет, 1 раз, чтобы он пришел, а на 2-й раз нам, типа, нужно открыть эту комнату и подождать, пока он придет, типа, здесь разбить вазу, пока он придет. И он сюда должен рычаг от лифта положить. Короче, думаю, на этом мы пока что закончим. Да. Потом, то будет уже последняя серия, 3. Я думаю так. И всем пока, ставьте лайки на мои дебильные видео, подписывайтесь на мой дебильный канал. Нет, ну что, реально, у меня голос плохой, этот звук плохой, заставки нет. Нет, я буду исправляться, короче. Всем пока, до свидания. Тук-тук-тук-тук-тук. Можно, пожалуйста? Пожалуйста, чтобы вы пришли сюда. Можно? М?